Всем здорово, сегодня с вами, как всегда, я, Эйл Токси. И сегодня мы будем проходить 4-ю главу Метели. Давайте. У меня уже 4 есть, я вам хочу показать один баг. Так. Добро пожаловать в мод-меню киберхакера. Приятной игры. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Я так сделаю. Как вам такой прикол? Мы тут разгуливаем модель плачет. Что здесь сюда пришел? Что такое было? Похоже, только пердеть и бегать. Это листаем. Да какой? Респиратор. Респиратор Адель надо будет. Но сейчас пока что берем ключ от главной комнаты. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его. Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого Я хотел? ни в чем не виновата. Ах ты подлец! Весь мир обосрать. Не так уж и долго. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне. Сейчас другим способом буду. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. А я пришел Где убить он тебя. сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Нафига это буха? Ну я не ошибся. Что за шум? Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Я знаю. Попался! Обосрался. Ох,
подлец! Ты багаж. Все, я пришла работать. Я буду